Работодатели Красноярского края задолжали своим сотрудникам более 80 миллионов рублей. В этом году, как отмечает в прокуратуре, ситуация начала ухудшаться. Большинство должников находится на стадии банкротства. В проблеме разбиралась Наталья Ковальчук. Казалось бы, эпоха поголовной задержки заработной платы в стране осталась в прошлом. Тем обиднее двум тысячам человек из 14 предприятий Красноярского края, которые в эти минуты сидят без денег, заработанных преимущественно на трудных производствах, заводах, рудниках, стройках. К крупнейшим должникам по заработной плате на сегодняшний момент относится общество с ограниченной ответственностью шушинская марка, красноярское предприятие электрических сетей, мостостроительный отряд, и, наверное, Артемовская золоторудная компания Курагинского района. Большинство предприятий-должников уже находятся на стадии банкротства. Другая тенденция – это организации, которые неоднократно заслуживали пристального внимания прокуратуры. К примеру, мостостроительный отряд из Канска. Его предыдущий руководитель был дисквалифицирован за нарушение прав работников. Крупнейшая задолженность – 37 миллионов рублей. Конкурсному управляющему Шушинской марки досталось после того, как производство компании было приостановлено. Задолженность примерно от 80 до 90 тысяч, поскольку проплаты уже были некоторые. А остальные суммы нам не вернули. Они предлагали нам приобретение мебели, то, что не было в обе Свербанков. Людям, как правило, это не нужно было. Там были принтеры, компьютеры, мебель. Еще один крупный должник, красноярское ремонтное предприятие электрических сетей, закрылось из-за отсутствия объемов работ. 19 заработанных миллионов рублей сотрудники предприятия недополучили. Есть предприятия, которые не обязаны отчитываться перед Красстатом, а потому информация не обо всех краевых должниках доходит до прокуратуры. Но судя только по этим данным, подавляющее большинство пострадавших это сотрудники узкоспециализированных производств. То есть люди, которые могут позволить себе только ту работу, которую знают. При этом в руководстве края очень часто говорят о том, как важно развивать рабочие специальности. На деле в более выгодном положении те же менеджеры. Им проще найти компанию без долгов. Наталья Ковальчук, Андрей Магомедов, Вести, Красноярск.